Всем добрый день. Мы закончили демонтаж трубы. Вот тут так вот все было по печной классике, все впритык, все в упор. Вот там переходка перекрытия, тоже со всех сторон дерева вплотную. Ну, там труба, условно говоря, ладно. Но я вот просто вообще не понимаю, по какой методичке печники монтируют печи вот так вот вплотную почти к брусу. Ну да, тут есть асбест сантиметр и, условно говоря, тут 2 сантиметра. Сантиметр асбест и вент, какой-то вент зазор. То есть по какой методичке они все это монтируют, мне вообще непонятно. Мы печку почистили. Печку не чистили лет 10. Вот. Можно сказать, практически никогда. Тут еще нужно будет подделать вот эти моменты, но это ладно. У нас просто сейчас уже устали, щеток нет с собой таких. Мы будем делать отступки нормальные, убирать дерево сверху, по бокам, снизу, ставить кальций, чтобы это могло использоваться, потому что заказчики сказали, страшно пользоваться, надо сделать, чтобы теперь было нормально. Ну вот как бы в таком состоянии это все есть. Конечно, сама печечка немножечко подустала, но в принципе подману подтереть и пользоваться ей можно. Эти места тоже подотрем. Вот все места, все закладные кирпичи пометили. Здесь тоже получается. Вон вскрыли вагонку, посмотреть, что там. Здесь нужно будет брус частично удалить. Отсюда все убрать. То есть сверху, по бокам. И чтобы можно было этим пользоваться. И труба там будет новая, сэндвич с распуш, с этими, с проходками из кальциум силиката.